Здравствуйте, мои дорогие девы! Это снова я, Елена Ажем, и сегодня мы с вами будем делать энергоинформационный расклад с тем, чтобы понять, что ожидает вас на будущей неделе, какие нужно активизировать энергоцентры, чтобы решить ту или иную проблему в вашей жизни. Итак, начнем. Первый энергоцентр, который берет энергию Земли, энергию копчика, который проходит через копчик, это энергия красного цвета, вибрация красного цвета, и он отвечает за энергию жизни, энергию движения, сексуальную энергию. Здесь совпадения нет, значит, этот энергоцентр работает у вас хорошо. Второй энергоцентр оранжевый, он находится в районе пупка, чуть ниже на 2 пальца, и он отвечает за радость, удовольствие, деторождение. Он отвечает за весь материальный мир, дом, работу, движимое, недвижимое имущество, ваши родственники, ваши близкие. Здесь тоже нет совпадения, вы видите, значит, движение идет нормально по позвоночному столбу. Третий энергоцентр – солнечное сплетение. Он отвечает за денежный потенциал. И здесь тоже нет провала. То есть можно порадоваться, на сегодняшний день у вас достаточно денег, достаточно денежного потенциала, чтобы их заработать. То есть энергия работает прекрасно. Следующий энергоцентр, который находится в центре грудной клетки, это все про любовь. Любовь мира к нам и наша любовь к миру. Здесь тоже нет совпадения, нет провала. Слава Богу, с любовью все в порядке. Если вы считаете, что недостаточно, можете активизировать этот энергоцентр. Значит, следующий горловой энергоцентр. И здесь аналогично, совпадения нет. Стало быть, горловой энергоцентр работает прекрасно. Вот даже на горловой энергоцентр выпала вибрация желтого цвета. Это говорит о том, что вы можете зарабатывать деньги даже не физическим трудом, а умением разговаривать, доносить информацию людям, которые, в принципе, ею уже будут заинтересованы. Третий глаз энергоцентр, тоже не совпадение. Идет здесь синее сияние, здесь голубое. И седьмой энергоцентр – это космос, это высшее Я, это наша духовность. И удивительно, нет ни одного совпадения. И какое же это счастье, что на будущей неделе движение энергоцентров у вас проходит прекрасно по позвоночному столбу. И вы можете на какое-то время расслабиться и получить, как говорится, удовольствие от того, что вам не нужно срочно решать какие-то проблемы, потому что вибрации все работают превосходно. Здесь и энергия Земли, здесь и энергия денег, и интуиция, и духовность, и горловой энергоцентр, который будет помогать вам доносить людям информацию. То есть на сегодняшний день, мои дорогие девы, вы в прошлом поработали, значит, прекрасно, что вам дано время передохнуть и не активизировать ни один из этих энергоцентров. Энергоцентр Земля работает тоже великолепно. И вы посмотрите, духовный энергоцентр выпал там, где Земля, а энергоцентр Земля там, где духовный. Это говорит о том, что поток идет непрерывно, мои дорогие девы. Если вы хотите что-то дополнительно активизировать, вот смотрите, интуиция работает прекрасно. 2 земных, да, прекрасно работает. Горловой, денежный.
Но активизируйте или тот, или другой, или оба. Вы знаете, как их делать. Допустим, вы хотите, чтобы денежный энергоцентр работал в большем объеме, активизируйте его. Или вам нужно активизировать, чтобы вас люди слышали и слушали. Вам нужно активизировать горловой энергоцентр. Но это при необходимости, если у вас есть желание. На самом деле поток энергии идет великолепно у вас. Великолепно идет. Да, вас на сегодняшний день как духовные, так и материальные дела интересуют. Но мы же живем в материальном мире, правильно? Почему нет? Задачи вы перед собой ставите высокие, и они выполнимые. И выполнимые и через духовность, и через интуицию. Слушайте ее. Проговаривайте свои желания людям. Прекрасно все, девы. Прекрасно, мои девочки. Прекрасно. И мальчики, девы. Так что желаю вам успеха. Если хотите расслабиться на этой неделе, пожалуйста, можете просто по течению, так сказать, вас выведут высшие силы туда, куда нужно. Если хотите поработать и активизировать любой из энергоцентров, милости просим. Нужна помощь, пишите, звоните. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, если вам интересно. Всяческих вам благ, дорогие девы. Я от всего сердца желаю вам удачи. Вы даже не представляете. От всего сердца вы прошли сложный, тернистый путь. И пора получать плоды. Всяческих вам благ. Ваша Елена Ажен.